Доброго ранку, Україно! Кажуть, краще бути багатим і здоровим аніж бідним і хворим. Вірно підмічено, адже хвороба а вірніше її лікування. Висмоктує з наших гаманців чималі суми, як зменшує витрати на препарати медична страховка, як правильно обрати поліси, які прогнози розвитку ринку добровільного медичного страхування на 2012 рік. Сьогодні поговоримо з Анатолієм Чубинським. Він генеральний директор страхової компанії «Нафтагастрах». Доброго ранку. Доброго ранку. Які ж переваги має застрахована людина? над иншими. Что дается и полис? Мы достаточно часто разговариваем, беседуем с руководителями предприятий, с руководителями всевозможных служб. Очень много мы рассказываем о преимуществах. Что интересно, все кивают, все соглашаются, да, страхование это отлично, это нужно, это здорово для наших людей, для нас и у вас прекрасные преимущества, и ваш полис хороший, и мультилимиты устраивают, все устраивает, и цена полиса устраивает. Но когда ходит до дела, почему-то никто особо не торопится. Но преимущества действительно существуют. Одно дело, когда ты заболеваешь, и у тебя в кармане страховой полис, и ты э, вдруг попадаешь в больницу, в лечебное учреждение на госпитализацию, то э, не надо заботиться о том, что какие-то денежные запасы надо с собой иметь, родственников напрягать. Просто достаточно прочитать, что же написано в полисе, в программе медицинской, которая предложена страховой компанией. И тогда будет понятно, какие затраты компания возместит на твое лечение. А если коротко, то насколько выгодно зараз страховаться? Ну, это вообще вопрос риторический. Выгодно или невыгодно может ощутить только тот человек, который попадает в такую беду, будь то богатый или бедный человек. Ну, я хочу сказать, что болезни богатых – это инвестиции в медицину, а болезни бедных – это разорение медицины. Ну, вот если подбить подсумки 2011 года, то двумя словами, какие были тенденции наскільки насколько увеличилась количество застрахованных, сравнению с другими годами? Ну, есть 9-месячные официальные данные, что якобы численность застрахованных подошла где-то к миллиону человек это очень мало если считать что у нас порядка 16 там 17 миллионов работающих и столько же пенсионеров практически 30 с лишним миллионов человек которых надо позаботиться то что такое миллион человек это для украины для такой державы которая стремиться в Європу, це нічтожна мала mm -hmm. цифра. Ну ось скоро вже новий рік починаються свята, і саме в цей час люди більше хворіють, більше ризик отримати якусь травму, тим більше зимою і різні грип, і там застуда. І так здається, що іноді чим менше ми відпочиваємо, тим здоровіше залишаємося. І ми запитали перехожих: скільки їм потрібно, аби відпочити, і чому. Давайте подивимося. Як можна більше. А чому від роботи відпочити? І все. Файно провідати всіх близьких родственників, побути, по поїсти, попити, поспівати. Ну, днів 20 по 19. в межах двох тижнів, тому що протягом цього часу можна куди з'їздити за кордон і відпочити. Десь 10-14 днів це так. А чому потрібно, якщо це розумова розрядка, то потрібно дати розуму відпочити і зайнятися там спортом? Два-три дня. Два дні. Два дня хватить, <риклад> тому що треба працювати, не треба розслаблятися. Услаювати канікули можна не безконечно. У нас же вилівається це все практично в місячний відпуск. А как вы считаете, сколько все-таки должны тривати эти новоречные каникулы? Ну, каждому хочется, чтобы они продолжались достаточно долго, но на самом деле для экономики нашей державы это неразумно, такие вот каникулы делать, Ну, это и для говоря. здоровья не очень доброе, я думаю. Я так ну, человек хочу... расслабляется, а потом пока войдет в колею, это, конечно, не совсем удачное время. Хотя мы вот так привыкли исторически. Новий рік зустріти, потім його проводити. Ну, ось, вот. до речі, до Нового року ще не всі купили подарунки, а ось страховий поліс. Чи може це теж стати подарунком під ялинку? Наскільки важко його оформити саме за такий короткий час? Ну, може бути, після цієї передачі це і стане предметом подарунку під йолочку, <кій> у нас не прийнято, к сожалению. в нашей державе, чтобы страховой полис стал предметом первой необходимости. Но что интересно, выезжающие за рубеж на отдых, те 100% застрахованы, а наши, едущие на отдых в Карпаты там, или в Крым, Ну, я впевнений, там, якщо процент 2-3 застрахований, і позоб'отяться освоим здоров'ям, однозначно. Як ви вважаєте, от прийдешній рік 2012, й прогнозуючи, що він почнеться саме з обговорення законопроекту щодо обов'язкового медичного страхування, що надасть цей проект, якщо дійсно його приймуть? Ну, він решит е багато проблем, в першу чергу, це проблема розвитку медучреждений. Це раз Второе, конечно, это постоянная забота о человеке, о его здоровье. И если, ну я вот изучал некоторые варианты проекта закона об обязательном медицинском страховании, там предусмотрено и страхование детей, и страхование пенсионеров. И это действительно соответствует, я как-то вот говорил, ну, процитировать Карла Маркса сложно, но могу повторить, Уровень развития общества определяется тем, насколько общество может содержать тех, кто еще не способен трудиться, и тех, кто уже не способен uh -huh. трудиться, то есть дети и э, старики. Вот. А этот закон предусматривает страхование, только мне еще непонятны многие вопросы, в каких размерах. які можуть бути об'єми медичних послуг, ну у всяком випадку це в законі предусмотрено. На вашу думку, що треба вдосконалити в наступному році? Можливо, чогось не вдалося зробити цього року в страхуванні? Ну, в медичному страхуванні в цьому году вообще ничего не произошло э исключительного. Нічого не произойде в наступному году, ну мені так кажется. Е э, буде этот закон в Верховною Радою Это в лучшем случае. Но ну, судя по заявлениям чиновников ответственных, то не скоро это произойдет. Я думаю, что даже очень не скоро. Вот, а ведется-не ведется, не ведется медицинск, обязательно медицинское страхование, то это действительно какой-то проблематичный вопрос. Как-то его завернули в вату, и вроде бы это никого не интересует, хотя каждый должен понимать, каждый руководитель представитель власти, который отвечает за здоровье нации, должен понимать, что здоровье каждого человека – это в конечном счете, счете увеличивает национальный продукт. Ну и что бы вы на самом деле хотели побожать своим клиентам в наступном роте? Ну, есть у меня выражение такое, учитывая, что каждый может болеть, не болеть. Я хочу сказать, что здоровый может быть несчастным но больной счастливым быть не может. Поэтому я бы хотел пожелать, в первую очередь, нашим клиентам и не клиентам быть здоровым, исключительно здоровым, укреплять свое здоровье, поскольку здоровье – это одна из основных складовых частин счастья. Что ж, я вам дякую и тоже желаю быть здоровым. Бажаю доброго ранку и гарных новорічних свят. Спасибо. Шануйте, дбайте про своє здоров'я, як цього, так і всі наступні роки. Адже це найбільший скарб. Пишіть нам за адресами, які зараз на екрані. Наш ефір триває, будьте зерою.